Может, Шутка. что, пойдем в кино? Пошли в кино. Пошли в Чихану номер 1, а то мы тут так Что за Чихана? Сними- Ты что, чихаешь? Да. Ты что, чихаешь на Чихана? Чихану и сними теперь нас. Ща, погодь, не видно. Что за айфон, если не видно? Ща, погодь. А чё, я иду. Люди едят, а Теперь смысл моей шутки, что мы сидим здесь. и чихаем на эту Чихану. А чё, мы... Если у вас есть предложение, куда там пойти, пишите нам в блог. Пишите в комментарии, как будет. Да, Или отправьте смс на номер 6655 с пометкой ОТВ 387215 с кодом на код города Дагестан. Почему? Пишите. Чё почему? получилось так. Потому что гладиолус. Понятно.